казацкий или соборный? Что лучше, по-вашему? Знаете, я не знаю ни того, ни того. А який лучше, наверное, Собацкий. Какой? Собацкий. Казацкий. У нас казацкий край. И хотелось бы, чтобы проспект был казацкий, а соборный, ну, не к селу, не к городу. Соборный. Был же соборный, да? Соборная улица была. Я думаю, соборный. Я думаю, это название оставить мне больше нравится. Проспект Ленина. Да. Почему? Ну, как бы не знаю, привыкли уже к этому. Нравится просто, ну, так вот. А кто такой как... Ленин? В смысле? Ну, кто такой Ленин? Бур... Буржуазия, то есть борец буржуазии был, Ленин, как бы. Лучше было бы в казацкий Там можно было бы оставить так, как есть. Ну, так как это все-таки город казаков запорожье, то мне, конечно, ближе Казацкий. А вообще переименовывать, по-вашему, нужно или не нужно? Ну, вообще, я считаю, нужно все-таки мы движемся вперед, а не останавливаемся на месте. Казацкий или соборный? Что вам больше нравится? Мне больше нравится, какой есть. Почему? Ну, потому что нравится и все. Проспект Ленина? Да, проспект Ленина. Ну, соборный, ничего, нормально. Даже мне лучше, чтобы остался так, как он есть. А почему? Ну, потому что привыкли, все-таки история наша. Все-таки люди за это и воевали за эту власть, за ту, вернее, власть. Соборный. Почему? За ну, мне название нравится больше. Казацкий. Почему? Ну, я состою в казацком корне, как бы потомственные казаки, поэтому казацкий как-то ближе. Ну, казацкий, конечно. У нас же ж тут родина казаков. Мы на работе обсуждали в службе этот вопрос. Вообще на соборные выходим мы. Как-то он, ну, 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 как бы своевременный, то ли универсальный казакам отношения тоже разные. Что менять? Ничего уже не поменяется. От того, что мы поменяем название, наша история уже не изменится. Я за то, чтобы остался проспект Ленина. Ну, мне мне подобается и ты, и ты. Ну, казацкий, мабуть, для нашего места больше подходы. Казацкий. Наша да. думка казацкий. Казацкий. Казацкий или соборный? Соборный. Почему? Украина едина.